Семь пятниц на тиждень, это то, что мы любимо, правда? Это стартап-шоу, это Лавика. И это Саня, у нас, как всегда, есть множество интересного, поэтому не пропускайте, а прямо сейчас подключайтесь и подходите к нам ближе. Стартуем. Киски и котики. Увага, нарешті у мадам Тюсо, точнее, в ее музее, появились первые котики. При этом этим котиком став тот самый сердитый кита, а саме Грампи Кэт. Его фигура будет анимована, уже все мерки снято, и он будет там сейчас даже показывать. У него будет пять позиций, что они означают над бедным котом. У него так жизнь не сложилась. Вообще-то, жизнь его теперь не сложилась хотя бы потому, что это не он, а она. И ты сейчас обидела миссис Грампи Кэт. Вот понимаешь, наверное, она и грустная от того, что ее все путают Смотрите, значит Котик уже прошел этап снятия мерочек Мы видим, как это все происходило Его московская копия Действительно будет выставлена в филиале Музея Сан-Франциско, а после уже отправится В турне и по остальным Отделениям музея Вот Мяу. можно будет смотреть Гладить, фотографироваться Мяу. с котом Ребят, вы же все знаете про пользу поцелуев. Поцелуй поднимает иммунитет, повышает э, умственную активность, что естественно важно. Бодрит. Ну естественно бодрит. Так же бодрит, как и вкусный э, кофе, который, кстати, вот смотрите, корейский дизайнер Джанг Ву Сеок создал сейчас чашечку с специальной крышкой, которая повторяет контур человеческого лица и создает эффект, будто Вау. вы пьете э, кофе Вау. из человека, который вас целует. А можно он его просто дівчини немає. еще один способ заработать гроші на бутерброд из uh, Масло. маслом. Отже, японский ученый під ніком кураре, кураре, кураре представил один из найпопулярніших популярных uh, таких смокотелек, как лакшино удон да. у флуоресцентных кольорах. А все это, на самом деле, по сути, достаточно интересный проект, который пришел ему в голову. Смотрите, яркая розовая лапша, которая плавает в зеленом бульоне, да. а сверху еще и там лежали uh, голубые кубики тофу. Вот видите, они есть но, Причем это раз, можно есть, не сужаясь на то, что а. это выглядит як, как какая-то бутафория, и не можно не торкаться этой химии. На самом деле, этот химик, ну и химик, и при цьому еще японський японский він он разбирается додатках до в звуковых... До... биохимии, он биохимик сам по специальности, а также он действительно шарит в... В харчевых пищев... добавлениях. Да, і да. И в интервью он уже рассказывал, что на создание этой лапши его вдохновила видеоигра с Платун, где он очень много видел вот этих всяких разных флюористов цветов, и хотелось их просто запечатлеть еще и в блюдах также. Вот. Ну а Шевин он сам себя называет божевильным майстром, божевильным вченым. И вот сподил, но как всегда, начинается еще одна улюблена рубрика при этом лавике. Отже, она сейчас будет спілкуватися с зеркалами и задавать им очень незручные вопросы. Например, что такое баф? Давай запитывайся. Баф, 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 баф. Баф. Баф? Вау. Баф. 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 Бафало, місто в Америці. Скорочено. Баф. <laughs> Марка, можливо, якоїсь якогось пива. Баф. <laughs> Майородний брат бафі, винищувачки вампірів. Баф. Почти ж ти біф. Баф, баф, ой-ой, ой, -ой, -ой умирає зайчик. Моє. Все. Я в ступорі. Це ж всі повинні знати, це ж, це ж понятно. Хорошо, что никто из артистов не спалился, что в момент кризиса сидят и играют в компьютерные игры. Ведь на самом деле это терминология именно оттуда. Баф – это специальное временное усиление игрока под действием специального абракадабрического заклинания. Например, прирост скорости передвижения, левитация, невидимость или подводное дыхание. А срок этого самого бафа либо фиксирован, либо длится до его отмены. Яка разумница. Аплодисменты, аплодисменты. То, что про баф мы дизнались – А далі час зірвати шаблон новий бомбічно-кокосовий з кафе Три в одному представляє мікс креативних винаходів, фантастичних гаджетів та кульних IT-проєктів у стартап-шоу на М1.